Смотрите, сейчас я дам вам первый полезный рецепт, как быстро избавиться от храпа во сне. Все, что вам нужно для того, чтобы этот рецепт сработал, 2 мячика, ну, я беру грецкие орехи, первое, что попалось под руку, 2 небольших мячика, условно, для настольного тенниса, для пинг-понга. Взяли эти мячики и вшили с 2 сторон на пижаму храпящему человеку, себе или близкому, под лопатку и с противоположной стороны на почку. В пижаму, в ночную рубашку. Человек способен храпеть, как правило, в положении на спине. Лег на спину, мячики впиваются в спину. Да, медицина вам, конечно, начнет предлагать дорогущие специальные устройства от храпа, которые вам по большому счету-то и не нужны на самом деле. Так вот, вам не нужны специальные устройства садомаза, так скажем, от храпа, специальные капы, за которые надо платить деньги, ходить к ортодонту, специальные намордники и прочий ужас. 2 мячика – это первое решение. Второе, очень важно перестать наедаться на ночь, потому что одна из причин храпа, усугубляющая, это тяжесть в желудке, загруженность печени, кушаем все-таки за 3 часа до сна. Еда на ночь, она ведет и к повышенному отложению жиров, и к ухудшению работы печени, и к повышению плохого холестерина, который забивает наши сосуды. И это не шутка, это серьезная вещь. Алкоголь на ночь тоже очень сильно способствует храпу. Алкоголь вообще очень такая сомнительная тема, несмотря на убеждение, что немножко алкоголя якобы полезно. Далее. Радикально полезно для всех в любом возрасте особая гимнастика на укрепление мягкого неба, начиная с банально просто горлового пения. Во поле береза стояла. Мне медведь на ухо наступил, но у вас наверняка получится лучше. Берете те песни, которые вам нравятся, желательно традиционные. Для вашей культуры здесь я вижу люди разных национальностей, из разных краев и бывшего СССР, и вообще земного шара. Просто пойте традиционные песни, можно петь молитвы, мантры и так далее. Еще одна очень полезная штука – это поза льва в максимально упрощенном виде. Есть у нее энное количество усложненных разновидностей. Самая простая будет выглядеть буквально следующим образом. Посмотрите, пожалуйста, что вы делаете с этим самым стульчиком. Когда вы сидите на стуле, на диване, неважно. В принципе, можно даже лежа делать, если вы лежачий человек при некотором уровне легкости, ловкости. Самое главное для вас – это создать систему упоров, упереться в бедра близко к коленям. Это можно даже лежа сделать, если согнуть ноги. Далее спину выпрямить. Даже, может быть, прогнуться, если гибкость позволяет. А шею сделать вот такое вот движение клюющее вперед, а потом вниз, насколько позволяет гибкость. Не сразу вниз, а вот вперед, а потом вниз. И в этот момент, когда в спине вы прогибаетесь, а шею сгибаете, вы, прошу прощения, сейчас будет неприличное, показываете язык всему миру. Можно не так долго, но хотя бы пару секунд. Максимально напряженное мягкое небо очень важно поддержать. Можно делать и без звука, чтобы не пугать близких людей, внука или ребенка, вторую половину и так далее, но хотя бы 3-4 раза со звуком сделать тоже очень неплохо. Давайте несколько раз повторим. И пока вы делаете, я вам следующие комментарии скажу, которые очень важны для правильного выполнения этой позы. Глаза, кончик у носа в момент, когда высовываем язык, или в межброви. Это концентрация. Подбородок как можно ближе к грудине. В спине прогиб, шея согнута, глотку подержать максимально расширенной, максимально тонизируя мягкое небо хотя бы несколько секунд. Со звуком работает эффективнее.
И очень важно подобрать низ живота в тот момент, когда идет выдох, пусть даже без звука, и подобрать заднепроходное отверстие. Если делать это упражнение хотя бы по 12 раз на ночь, хотя бы на протяжении 3 недель, ваши шансы храпеть сведутся к нулю. Ну, особенно если вы выполнили уже предыдущие советы: перестать наедаться на ночь, исключить алкоголь, начать спать на боку, либо на животе, например, вшивши мячики к себе под свою пижаму. В общем-то, вещи довольно простые и несложные. Да, вы напишите пока, какие эффекты-то от практики сейчас, от позы льва почувствовали. Ангина еще уходит, тут вообще масса других побочных, но хороших побочных эффектов.